Добрый день! Сегодня у нас в гостях журнал Крокодил номер 7 март 72 -го года Так, что тут у нас на обложке? Если вас... Еле вас разыскал, товарищ мастер разрешите мне отлучиться от работы на полчасика Тут еще классно выделено отдельно вот, вот завод проходная красным цветом, и здесь красный цвет как бы Разделяет завод от всего города. Это получается, он уже отлучился. А, а мастер-то тоже, в принципе, не на заводе. Ну, такая классика. Случайно, видно, встретил, типа я вас искал, чтобы спросить. Пиво воды. Даже не, сока, не соки вода, пиво воды. А пивоводы. Еще мне нравится, как пиво рисовали, в тих, а такая пенка. Такая... Вроде все незамысловато, но классно. Мастер такой Тут такая ручечка, авоська. А вот такое лицо такое, оп, типа. Хорошо я вас, что я вас встретил. Кстати, магазин дефицитный. Смотрите, какие хамоны висят, сосиски тут. Сыры, сыры в таких. Не в головках, в кругах. Такой пармезан. Классно нарисовано. Рисунок Черепанова. И детишки что-то пальцем тыкают куда-то там на войску. Собачка. Обложка супер в этом номере. Так. Драма в Пентагоне. Вот сразу Пентагон пошел со второй страницы. Матой Пентагон. Уплыл. Мы ищем дядю Вану. Такой колоритный дядя Вану. Такой шляпе, как она называется. Типа, типа кубанки. Наверное, какое-то не другое название. Усы такие два снеговика. Вы критиковали меня, что я не, не, злопамятен. А вот получите путевка в Сочи снеговику. Это возможно, вот вы высмеиваются эти путевки, которые давали вместо лета многим зимой, типа, а возможно, за какой-то там блат небольшой делали летом. Вот здесь как бы так. Путевка в Сочи. Зимние беседы. встречные перевозки. Издательство склад макулатуры. Туда. А, макулатура больше, чем с издательства везется. Вместо, вместо иглы вставляете вот эту тяпочку и можете готовить фарш. Такие очумелые ручки. Так смотрит, так с интересом такой шляпе, снопик. А бабка с ужасом. <свят> Это такой радый. <свят> Рационализатор. Сковородка для любимой. Гроссмейстерская ничья. Цыганка гадает интеллигенту. А она уме у тебя, дорогой, где бы достать теплые перчатки. Как, как, как она догадалась? Интеллигент такой с красным носом. Как она могла догадаться? У меня действительно там. Капитан очевидность. Так. Без ножа к горлу. Опять строители план перевыполнили. Одни потемкинские. Потемкинские скворечники, гляньте. Классно. Вилы в бок. Я пригласил вас, чтобы сообщить приятное известие. К нам едет ревизор проверять штаты. Типа такие, как начальнички. Оп, все переоделись такие малеры, сантехники, с ключами. Какой-то сварщик в очках. Новобрючные. Ну, вот тогда тоже какие-то были такие стиляги, конечно. Но тогда ведь насмеялись с женщин. Да я помню даже в 80-х. Женщина в брюках, типа так, косые взгляды такие, бабки типа. О, то штаны ты одела. А вот это вот здесь вот классические карикатуры э -э, крокодила. Вот они так встречаются иногда именно вот классика, именно вот э, как рассказ по карикатурам, кое-что о спичках, кто о ключах бывает, то еще кому-то здесь о спичках, выставка, Вот смотрите, разные такие, он гопак, еще какие-то там хохлома какая-то, типа как разные эти э, наклейки не знаю, как они называются, на спичных коробках, все такие смотрят, зарисовывают, а вот реальность, который Который же мой дом, все серое абсолютно. Еще таки черно-белым сделали, классно, карандашом. Спичка такая, с чемоданчиком. А эти, балерины, главное поменьше ломайтесь и больше огня. Класс. Не позволяйте детям играть со спичками. Спичка такая, с гитаркой. Особенно я люблю играть с детишками, которые еще не умеют читать. Не боятся. Вот это супер. Две спички, а зажигалка. Робот. Бостон <свист> Динамикс. <свист> Больше всего опасаюсь трений с коробком. А, такие, типа как начальники, какие-то обычные такие мастера. А это такой... Такая мордочка, такая такая важная, такая <свист> тренинг с коробком. Вот эта бомба вообще, вот такая, на все времена, именно. класс Так. американская база открыли в Америку. Американский шестой флот отныне будет базироваться в греческом порту Пери. Понятно. Вот такой вот журнальчик. Кстати, хороший выпуск. 72 год. Мартовский журнал номер 7. Подписывайтесь, впереди еще много будет интересных журналов.